Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Дивный творческий мир, и сегодня я буду делать картину из сухоцветов, летний пейзаж с луговыми травами и цветами. Так что, если вы, как и я, любите сухоцветы, заготавливаете их, тогда давайте приступать. Итак, для основы я взяла бумагу для акварели размером А3 и разрезала на две части. Мне этого будет достаточно, то есть получился размер А4. А сейчас мне нужно подготовить свою заготовку из бумаги, так как белая она мне не подойдет. Для этого точечно наношу на бумагу краску. Сначала белую, потом придется еще добавить, как обычно. Затем там, где будет находиться небо, наносим синюю краску. Спускаясь вниз, у нас пойдет точечно зеленая краска и в промежутках между ней желтая. А затем кисточкой начинаем размазывать все аккуратненько в горизонтальном направлении. Вот я уже вижу, что я слишком много добавила синей краски, а белой мало, поэтому я добавляю белую и довожу до того состояния, когда меня будет устраивать оттенок. И постепенно смешиваю все оттенки, двигаясь вниз. После того, как основа готова, отправляю ее на просушку, а затем хорошенько покрываю акриловым лаком. Иначе, после того, как мы начнем приклеивать цветочки, все будет размазываться и краска потечет, если лаком не покрыть. А теперь достаю свои запасы сухоцветов, многие из них я делала в прошлом году. И отбираю те, которые мне понадобятся для изготовления картины. Очень удобно в таких случаях пользоваться пинцетом, так как сухоцветы хрупкие, очень нежные цветочки, поэтому пинцет очень даже выручает в таких случаях. Итак, я подбираю заранее побольше, все я, конечно же, не использую, но так гораздо удобнее выбирать и подбирать нужные фрагменты. А теперь смазываю хорошенько клеем ПВА основу и начинаю выкладывать картину. Выкладывать обязательно начинаем с верхней части, с линии горизонта, и будем двигаться постепенно вниз. Это обязательное условие, так как вы должны закрывать нижние части верхних рядов растений. Сначала начинаем выкладывать травы, веточки, травы, а потом уже будем добавлять цветы, и если понадобится, также добавим веточки, травинки и так далее. Но сначала идут крупные фрагменты трав, и обязательно с верхнего контура начинаем. Перед тем, как составлять картину, вы должны четко представлять, как она у вас будет выглядеть. Для этого можно посмотреть в интернете различные картинки с пейзажами луговых трав и цветов. Там их очень много. И тогда вы уже будете примерно иметь представление и начнете составлять свой пейзаж. Конечно же, каждый пейзаж будет неповторимым. И сделать одинаковые невозможно. Просто двигайтесь, как говорится, по велению души и сердца, и все само будет превращаться в пейзаж. Как вы видите, я начала, как и говорила, с верхнего контура. Я делаю верхние травинки, чтобы они были видны на горизонте со своими изгибами, поворотами, чтобы это все напоминало природные травы. Если смотреть на горизонт, на поле, да? Выкладываю определенные фрагменты, можно делать несколько частями, затем хорошенько все это покрываем клеем ПВА. Клей ПВА я использую М1. Вы знаете, по опыту поняла, что клей должен быть достаточно густой и хороший, потому что если клей водянистый, цветы начинают размокать и ничего хорошего из этого не получается. Поэтому используем хороший густой клей ПВА. Подойдет также вот этот канцелярский, который продается в маленьких флакончиках во всех канцелярских магазинах. Он тоже очень неплохого качества и для таких работ подходит. Свою картину я не буду заполнять полностью. По центру я оставлю пустой промежуток, как будто это проход, дорожка. А остальное все заполню сухоцветами. Вот самые крупные детали я уже приклеила. И скоро дойду до цветочков. Добавляю теперь более мелкие веточки и травы.
А затем уже буду добавлять яркие цветочки, чтобы добавить акцента. Еще очень важный момент: картину нужно полностью покрыть клеем ПВА, так как непокрытые участки будут потом отличаться. Они будут отсвечивать несколько иначе, это будет не очень красиво. Поэтому после того, как вы все наклеите, небо и другие участки, которые мы не трогали, нужно будет также аккуратно покрыть клеем ПВА. Затем, естественно, картину отправим на просушку, а после этого ее необходимо обязательно покрыть несколькими слоями лака. Я покрываю акриловым лаком. Так как акриловый лак самый щадящий, он не испортит сухоцветы, не испортит их цвет, так как другие виды лака, они меняют цвет, а также могут немного навредить структуре, если она слишком нежная. А акриловый лак подходит для всех видов работ, и в данном случае пользуемся именно им. А я тем временем добавляю красивые синие цветочки в свою картину. Она становится более яркой, более разнообразной. Это мелкие цветочки дикого горошка. Я сушила их в прошлом году, и как вы видите, цвет они совсем не потеряли. Ну и, конечно, мои любимые ромашки. Их я сушила по старинному способу, просто в книгах. Они засыхают прекрасно и также сохраняют свой цвет. Мне кажется, картина с луговыми цветами без ромашек просто невозможна, поэтому я, конечно же, их добавляю. Кстати, остальные сухоцветы, которые я использую в этой работе, высушены способом экстремальной горячей сушки. На канале есть видео об этом. Я оставлю ссылочку под видео, чтобы вы могли посмотреть. И, возможно, в ближайших выпусках сделаем видео о тонкостях различных видов сушки растений. Как вы заметили, я для каждого цветочка стараюсь подобрать свое место. Перемещаю с одного места на другое, смотрю, где лучше будет смотреться, и уже там его оставляю. И так постепенно картина наполняется, и вот она уже почти готова. Белые ромашки я уже разместила, а теперь добавлю немного ярких бордовых ромашек. На самом деле это, конечно, не ромашки, а мелкие хризантемки. Я заготавливала их поздней осенью. Ну вот, добавляю несколько последних штрихов, хорошенько покрываю клеем и отправляю на просушку перед лакировкой. На самом деле, даже живя в городе, можно заготовить сухоцветы. Часть своих сборов я сделала на небольшом пустом участке возле дома, где бушуют травы естественным путем. И как вы видите, почти вся моя картина создана именно из них, за исключением, наверное, мелких хризантем. Ну вот, картина высохла, покрываем ее акриловым лаком. Вот такой пейзаж из сухоцветов у меня сегодня получился. Надеюсь, мой мастер-класс вдохновит вас на создание картины из сухоцветов. Тем более все материалы растут буквально под ногами. Огромное спасибо всем моим подписчикам и всем тем, кто поддерживает меня просмотрами, лайками и комментариями. А сейчас я с вами прощаюсь. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Творческих вам успехов и побольше рукоделия в вашей жизни. Пока-пока!